Ну Доброго дня. Сьогодні ми зібралися на прес-конференцію під назвою Міжнародний відеомарафон за 80 условних одиниць навколо Європи. Нас сьогодні присутні дуже багато спікерів. Це Леонід Єжуров, голова громадської організації режисер-ОР, який займається проведенням кінофестивалів, кіноосвітніх заходів з 2010 року, і власне співзасновок міжнародного відеомарафону за 80-го УО навколо Європи Олексій Бедрінов. Директор туристичної компанії Панґео, співзасновник відеомарафону, Дмитро Козан, Козунак, керівник піар організації «Off on Off», та також співзасновник відеомарафону. Артем Шоломко, Херсонський фільммейкер і переможець з першого етапу відеомарафону, Артур Бурмістров, фільммейкер переможець з першого етапу відеомарафону, і Руслан Руслан Бурмістров, Херсонський і а також розумію прямо щось. І, будь ласка, Галико Анастасія з Миколаєва Миколаєва. Так, дякую. Тоді, та, будь ласка, чи можна презентуйте причини, чому ви вирішили вирішили зробити цей відеомарафон, як воно все пройшло? Ти, будь ласка, ну начну я значить зависім стоєвок руки в раві та пір міжнародний відеомарафон, який був організований в Херсоні. Решили его организовать, потому что это было такое коллективное сотворчество вот, с третичным агентством «Пангео» и а, пиар-компанией «Инфонов». Вот. Мы просто подумали, как можно дальше развить эту идею киномарафонов, которая была до этого у нас, но она такая была все-таки несколько узкая, такая вот, ну, больше все-таки оставалась каким-то провинциальным проектом. Не оригинальным, но провинциальным, вот. И а нам захотелось сделать что-то действительно большое, да, крупномасштабное какое-то мероприятие, которое могло бы, во-первых, представить всем киношникам украинским друг друга, вот, и чтобы херсонская кинотусовка увидела, какие есть а, другие а, независимые фильмейкеры. вот. Ну и, естественно, что вся Украина увидела а, херсонцев, Николаевцев, да, Вальян, ну, то есть вот, чтобы все познакомились друг с другом. Потому что когда, когда появляется какое-то какое вот такое движение, тогда и э, есть будущее у украинского кино в плане того, что люди смотрят друг на друга и чему-то учатся, развиваются. Вот. А конечно, помимо таких вот э, чисто кинематографических целей, была еще одна задача, это познакомить э, украинских... Э, профессионалов, да, с Европой, потому что а, достаточно, к сожалению, редкое явление, чтобы молодые люди сейчас ездили постоянно в Европу, и это большой недостаток, и вот эта идея, которую предложил, предложили, собственно, в первом агентстве э, Уфанов и туристическом агентстве Пангео, идея о том, что можно путешествовать недорого в Европе. И с этим, собственно, разобрались все команды, которые даже не выиграли, ну, практически все, которые есть, которые совсем неправильно выполнили задание. Вот, но практически все, даже не выиграв в конкурсе, они увидели, что действительно они выиграли, потому что узнали, что можно путешествовать крайне недорого. Вот. Кроме того, еще важная составляющая этого марафона была питчинг. Питчинг проектов, он не совсем, ну, то есть, а обычно питчинг это бывает либо сценарный, либо продюсерский. Сценарный питчинг — это там, нужно за одну пять минут объяснить всю суть проекта перед продюсером, да? а продюсерский — это уже такой вот, все аспекты создания фильма. В нашем случае под питчингом мы в большей степени представляли именно возможности участников разработать свой собственный маршрут грамотно. То есть фактически это как бы бюджет проекта. Вот. я думаю, что дальше может расскажет э, Дмитрий Казанак. Я два слова скажу только про само э, самооценивание. Э, Ребята действительно э, не знали поначалу о возможностях э, дешевых путешествий, поэтому мы провели мастер-классы, мастер-класс показали, э, мастер показали э, сайты авиакомпании, э, называемые лоукосты, которые действительно приводят очень дешевые как из там, Восточной Европы в Западную, можно лететь за 8 евро, за 10 евро это так дальше. В итоге получили мы среди победителей, вот они здесь присутствующие, ребята, они сами расскажут свои впечатления, надеюсь, но вот они победили с маршрутами, для примера, победители вот из Будапешта Милан, Милан, Берлин, Берлин, Брюссель, Брюссель, Будапешт, общая стоимость получила 64 доллара 15 центов. Вторая команда <coughs> Варшава, Брюссель, Барселона, Варшава, 80 евро. И Николаевский Девушка -то, Анастасия скажет тоже, как они так смогли найти, вот из Катовица в Осло, в Осло в Милан, из Милана в Краков за 54 евро. И, и в сегодняшнем представлении путешествие просто из одной точки в другую, э, это там сотни долларов стоит авиабилет, так и есть. Но есть и другие билеты вот, за, <laughs> за 10 евро. И, соответственно, э, собрав 200-300 условных единиц или евро или долларов, э, при открытии, открытой визе можно спокойно вложиться в бюджет и там, пролететь, может быть, даже на пол Европы, собственно, и... Компания Пангео, это Алексей Бедринов, он так и путешествовал со своей супругой, например, и неоднократно. И потом вот, вот эти рассказы и меня удивили поначалу. Потом мы подумали, почему люди не знают, надо, чтобы люди узнали. И вот... Мы считаем, что этот конкурс он должен принести большой социальный эффект, в первую очередь, для нашего общества, потому что многие люди не знают, много стереотипов в связи с этим есть. А ребята, надеемся, когда приедут, они расскажут в всех подробностях, как это путешествие они прожили, всю специфику захождения в аэропорт, о чем специфика этих самолетов, например. Потому что мы слышим тоже всякие рассказы о том, что нельзя багаж брать, или там транспортными самолетами вылазят, и так далее. А там нормальные гонки, в общем-то, и все цивилизованно, но есть свои нюансы, которыми нужно э, разобраться. И со своей стороны я скажу, что мы считаем, что развитие может быть только при поддержке, или вернее создании условий для развития искренних, э, талантливых людей в любых сферах. И сколько мы тоже с Леонидом знакомы, очень нравится его деятельность создать кино, систему киноиндустрии, поддержать э, всех творческих ребят, которые хотят в будущем стать киноактерами, или продюсерами, операторами, сценаристами и так далее. Но имеют на сегодня такие возможности создать такую систему, самим вместе с ними даже создать эту систему. И э, мы этим конкурсом смотивировали многих не побояться войти в конкурентную среду с таких же, как они, творческих ребят. И, э, с, раз, разработать свой сценарий, снять свой короткий фильм, которые сами же это мы оценили и выбрали победителей. Мы знаем даже, это да сейчас уже истории пошли, что один из участников э, создали свой фильм промышленность, чтобы просто э, выполнить условия для участия. И сегодня уже их, его покупают из Херсоне, один предприниматель этот фильм. А, потому что ребята сделали, как они хотели, вот, полностью раскрыли свою идею. Но, к сожалению, они не выиграли, потому что сделали ошибку в разработке маршрута. Но уже даже на этом этапе... Были работы, вот, которые впечатляли. И, и так еще добавлю, что на презентации фильмов бывший наш заместитель губернатора по гуманитарным вопросам Андрей Яценко вот он говорил, что он расплакался на фильме Николаевских» наших участниц. Вот очень было даже приятно. И мы считаем, что на сегодняшний момент конкурс удался. А дальше нам, конечно, нужно организоваться для того, чтобы ребята совершили поездку, а дальше они уже привезли продукт, которые продукты, видео, которые, надеемся, удивят, возможно, не только всю Украину, но и весь мир. Почему можно было Алексей Бадринов рассказать, почему вы решили принять участие в вы фестивале? Ну, со своей стороны, да, как Дмитрий уже упомянул, мы сами пользуемся, часто пользуемся лоукостами, дешевыми перелетами, и хотелось как-то это больше популяризировать. Ну и пришла идея совместить деятельность Леонида, так как он проводит киноклуб, киноклуб, киноклуб проводит в нашем помещении, уже больше года мы предоставляем помещение, он там проводит встречи. Ну и как-то захотелось поддержать молодежь, творческую молодежь, показать им, показать, что можно действительно недорого летать, открыть им, открыть им, как говорится, дорогу в Европу. И вообще увидеть мир, что это на самом деле не так дорого, что можно бюджетно летать, путешествовать. А какие ваши обращения сами от этого вида марафонов, от арбитритов, бачилы, видели, как э, вы их воспринимали? То есть, было что-то, что вы увидели, что для себя, что просто понравилось? Понравились работы, все понравились работы, но какие-то больше, какие-то меньше. Как кого-то выделить, я думаю, что вот как раз таки жюри и выделило именно тех трех лучших из всех на самом деле, да, выиграли все, победили в этом все, только уже в одном том, что они подали свои заявки, выполнили условия конкурса, кто-то правильно, кто-то неправильно, но тем не менее, люди работали, вкладывались в это уже, в правильное Приобрели какой-то опыт? Вот, вообще можно участники, по может просто очень вас, расскажите, чему вы решили принять участие тех, кто не знался, и какие очень враждены из себя заражены конкурса? Да я начну. Я помимо того, что люблю снимать видео, снимать, монтировать, я также много путешествую. Но мои путешествия ограничивались только Турцией, Китаем. Но в Европу мне так и не удалось попасть до этого момента. Поэтому, когда я узнал об этом конкурсе, меня это очень мотивировало. И в этот момент я находился в Китае по работе и э, свою презент презентационную работу я снимал в Китае, вот. И э, отправив работу, я ожидал, что мне повезет и я смогу поехать в Европу, там, где я никогда не был. И э, Европа очень красивая, поэтому я думаю, э, там возможно собрать очень много материала для интересного фильма, поэтому я считаю это прекрасная возможность и очень хорошая идея, которую смогли реализовать ребята, поэтому им благодарность за это. Вот. А с нашей стороны мы будем стараться сделать все, чтобы они не разочаровались, и наш продукт был действительно массовый, и, и наши работы хотели купить. Но ну, главное не купить, а чтобы люди хотели их смотреть не раз. Вот, поэтому. А какие вы вызвали работу свою? какие трудности. Да, я бы не сказал, что были какие-то трудности, потому что была большая мотивация, хотелось снимать. Я с каждым днем, каждый день брал камеру, шел снимать, искал нужные локации, поэтому трудностей не было никаких. Я просто, да, добавлю. Просто в наше время с таким обилием, я бы сказал бы так, дешевых конкурсов, там в интернете с репостами и так далее. То есть, изначально прочитав условия этого фестиваля, то есть, появилось ощущение того, что конкурс необычный, конкурс интересный и перспективный. Поэтому как бы, желание, желание участвовать появилось буквально с первых минут. Вот. Лично я в этом конкурсе участие принимал уже больше на стадии монтажа, консультируя своего напарника, брата, да, то есть снимал весь материал он. Вот, ну, надеюсь, как в Европе уже мы вложим все свои способности обоюдно. И, скажем так, есть две основные задачи. Это популяризировать действительно выгодные дешевые поездки по Европе, потому что, как, как сказал Дмитрий, по-моему, много стереотипов у людей срабатывает, что ну, поездка за пределы Украины, это всегда дорого, затратно. Вот, то есть мы хотим разбить эти суеверия, ну и во-вторых, как бы показать Европу с художественной точки зрения, так чтобы люди знали, что выезд куда-то за пределы своей страны, это не только море и, горь, и так, есть еще какая-то такая другая жизнь интересная, в которой захочется окунуться. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, скаж, а, Артем, почему, чтобы цьому, як Ви вирішили прийняти участь і як на стадії підготовки всіх проходив? Е, ну, про конкурс я дізнався від Леоніда. Я його зустрів не, нещодавно, але заочно я його знаю ще з 2010 року, коли він займався ще ну, синемахол, так, Сінемахол. Так, і він зі мною зв'язався, повідомив про конкурс, що є така можливість. Я, звісно, зрадів, що це великий шанс. Прийняти участь свого напарника теж до цього конкурсу, ну запросив його до своєї команди. Ми разом проклали маршрут і відзняли відео в жанрі Travel Show про херсон. Було дуже цікаво і дуже важко з іншого боку, тому що всі херсонці будуть дивитися про Херсон. Це більше була робота, більше була для інших учасників, які були за межами Херсона, їм було цікаво піждитись, мабуть. І ну, ті, хто, ті, хто були в Херсоні, вони теж, можливо, щось відкрили для себе. Mm. Цьому. Дякую. Якщо можна представити так, досвід Миколаєва, як ви вирішили а, участь у цьому проєкті, і чому, власне, Яценко розпався на вашому фільму. А, ну насправді ініціатором була Катя. Вона зараз не тут, але вона, як такий ідейна людина, яка побачила цей конкурс, написала у Фейсбуці, що люди є конкурс, хто хоче відгукніться. Я відгукнулася, ну і все почалося. У нас історія про дівчину, яка втратила слух через те, що у торговому центрі з'явилася бомба, їй потрапили осколки до вуха, і з тих пір вона не чує. Це вже півроку, як вона не чує. І тобто, уявіть людину, яка жила наприклад 20 років і чула увесь навколишній світ, а потім ти живеш півроку в повній тиші, і тобто це такі моральні переживання якраз. Які ми намагалися передати, показуючи, як і місто навко навкруги, тобто ті міста, в яких вона була, і в них внутрішні сп... переживання якісь. Ой, ну, напевно всі ці переживання людей якось зацепили, і люди розплакалися. Дехто нас питав, чи це справжня дівчинка, чи справді була така історія, але ні, це історія не справжня. Але якщо люди, люди подумали, що це справжня, то ми якось достукалися до них. Це має сенс. А чи були якісь проблеми в технічному плані Знаєте, камеру там, чи там, звук, якось записати мало? Ну насправді, в технічному плані в нас була одна камера, яка належить хаті. А все інше, що могло нам а, допомогти, це ми брали людей: це а, дівчата, які наші подружки в Миколаєві, це один із миколаївських а, людей, які займаються рекламою. А, вони нам допомагали з монтажем, з апаратурою і якраз такими спільними зусиллями вийшло те, що вийшло. А чому в ну, теж пані до всіх учасників якісь фідбек від глядачів, коли ви демонстрували свої роботи як переможців? Тобто, може, підходив до вакуум, ви б дуже сказали, може, до вас хтось підходив, казав, про крутий фільм чи щось таке? Однозначно були такі отзиви, тому що після самого фестивалю основна маса людей, в залі, тобто всі Общались между собой, обменивались мнениями, то есть были взаимные комплименты. А с другой стороны, тот факт, что, по-моему, все три победителя определились по рейтингу голосования среди всех участников, то, ну, я думаю, это очень прямой показатель того, что работа достучались так сказать, до глядачей. Mm -hmm. <laughs> на сайте вы работали участники в период голосования, кожен миг. Своїми враженнями і, наприклад, висловити свою конструктивну критику щодо інших відеоробіт. І були і теж і теж були недоліки, які були знайдені в відеороботах інших учасників, що дає далі шанс розвиватися і ці недоліки прибрати в наступних роботах. Хочу <звіст> сказати, що для мене лично победа Николаевской команды девочек на, наиболее ценна, потому что они, я сегодня даже вот узнал, э, по сути, организовались на ходу, м -м, пробегли просто через социальные сети других людей. Э, их не остановило ни отсутствие опыта, ни э, там, другие проблемы, они их просто решили очень быстро. И внимательно просто отнеслись ко всем условиям нашим. И заняв по голосованию 10 ошибаюсь, там десятое место, они тем не менее стали победителями, потому что восемь команд по голосованию они не внимательно отнеслись к условиям конкурса, они вложились в те требования, которые были. А девочки вот это сделали, и их работа победила. Вот. Поэтому тут хороший получился пример того, что не надо нужно преодолевать стереотипы, не бояться действовать и на ходу решать которые появляются. А еще добавлю, вчера мне сказала одна из участниц, в том, что э, в зале были такие мнения, когда мы подводили итоги, о том, что в э, конкурса немножко оторваны от реальности. Я говорю, а что же такого оторванного от реальности в условиях конкурса? Mm -hmm. Она мне сказала, что э, поездки должны были заканчиваться 25 апреля, а итог, проведение итогов 2 мая. То есть фильм по приезду нужно смонтировать ну, буквально за пару дней что организаторы, видимо, не понимают, как сложно монтировать фильмы, сколько нужно для этого сил и времени. Значит, что знаете, я ответил, говорю, ну вот есть те, кто так думает, а есть победители, которые маршрут просчитали 6 по 9, по 11, по 12 апреля, оставив себе 3 недели или там 4 на монтаж фильма. Поэтому я надеюсь, что это конкурс лично для меня важен, чтобы конкурс сдвинул сознание э, людям, вот, чтобы они в любой ситуации видели не проблемы, почему они не могут или почему сложно, а увидели возможности. А если их нет, еще раз посмотрели, э, отнеслись к творческих заданиям, <laughs> и увидели для себя возможности. И вот я в первую очередь считаю, что э, ребята здесь помимо того, что ну, они э, талантливые, но они еще и вот, могли найти все силы, и действительно преодолеть эти э, стереотипы, просто внимательно отнеслись к и, и, и всем обстоятельствам, и поэтому не победите ну, пожалуйста, расскажите, какие у вас есть призывы и какие, может быть, вас все надали планы по реализации чего такого самого проекта, или а, продолжился Ну, этот данный проект еще не закончился, еще закончился только первый этап. В данном случае приз это был, <coughs> это было финансирование как раз вот этих вот маршрутов и, собственно, там, проживание, питание.